баксов, в смысле дороже мы стоим. А, все, вопросов не имею. Нормально все. А, а Чревовещанием давно занимаетесь? Ну, аб аб абсолютно недавно. Хорошо выходит. Откуда И сами? Этим занимаетесь? Я в военкомате ну, работаю. Прическа. Обычная прическа, не, не преувеличивайте. В военкомате работаю. Не преувеличивайте, охуенная прическа. А не, вообще очень хорошо выглядите. Ну ты же, здрасте, подполковник российской армии. А вы откуда? До свидания. Красноярский край. Не, все хорошо. Красноярский край, хорошо. По а вам лет, ребятки? Друзья мои. Орлы. Не, мне вот 25. Молодец. А другу вашему, который э, чревовещателя изображал? Ему еще 18 Это плохо, значит он не годится. А вот вы годитесь. Куда? Служить? Да я уже служил. Да все уже служили. Куда годится? Ну как куда? Контракт подписать и войну воевать, родину защищать. Да как, я уже я уже контракт отслужил, хватит. В смысле, а где вы служили? В Иркутске. Не, это не годится. Надо на СВ. ну куда? Хватит. Ну как это хватит? Здоровью... Родина в опасности. Мы, кстати говоря, снизили требования к здоровью сейчас. Ну, так как вы снизили, меня все равно не возьмут. А что ж с вами такое? У вас ноги нет? Ну, почти. Нет, если почти это не годится, не считается. Если есть нога, значит, годитесь. Одна есть. Ну, а если почти нет. Ну, что значит почти нет? Почти нет, это значит есть. Юночку. Ну, как? А как нет? Нет, по, по по... Да-да, если у вас ступни нет, то ладно, бог с вами. А если ступня есть, значит... А, то есть если нет, все равно... Не, если ступни нет, мы вас посадим где-нибудь там на кухне кашу варить. Не дадим. Перестал, не дадим... Это от ноги вашей, это от вашей ноги никак не зависит. Зато у вас будет. Да, да я пытался, меня не взяли. Так приезжайте ко мне в Белгород. Дорогу мы оплатим. Белгород? Дорогу мы оплатим. Вы лично? Ну да, хотите, я подпишу платежный документ. Вы приносите мне проездной документ, а я вам подписываю платежный. И это ж только дорогу, а плюс еще контракт. Не, мне это как-то раз уже отплатили. я до сих пор деньги жду. Я сразу подпишу платежный документ. Моментально. Вот вы не подписываете. Вы не подписываете контракт, пока я... пока я вам платежку не подписываю. Да. У -у -у. Вы также подписали платежку, деньги-то все равно. То есть вы считаете, что вот билет из Красноярска в Белгород стоит э, Родина? Вот так вот, да? Да. Да я не знаю почему. Как вы думаете, кстати, почему? Почему мы до сих пор платим? Наверное, может, потому что в России есть множество здравых ребят, которых пора брать, я так скажу. Не, если пора брать, то это уже И без денег. Пой Поймите, если происходит. пора брать, то это уже без денег. Почему у нас должны вообще мобилизовать людей в России, когда у нас. Родина в опасности. Родина в опасности. Опасности. Да мы только Курской области часть освободили. Вы что не знаете об этом? Там до сих пор вражеский сапог топчет нашу землю. А почему там такое происходит? А не знаю. Мы, мы, мы же мы же солдаты, ребята, мы же солдаты. Наше дело приказы выполнять. Вы же солдат? Как кого? Верховного главнокомандующего. Мы же выбрали президента. Мы же должны его поддерживать, правда? Например, допустим, если я не голосовал за, я за другого президента голосовал. О, ненадежный вы человек, ненадежный. А за кого вы, За Навального голосовали, да? За да кого? Я за голосовал. Так как вы могли голосовать за Жириновского, если он перед выборами умер? Ну, это было до выбора. В эти я не а вот вы эти... вы в этих... В почему в этих, почему в этих выборах не участвовали? В другом месте Ну, был бы президентом Жириновский, значит, Жириновский был давал приказы. А сейчас большинство граждан Российской Федерации выбрали. Вы говорите, что мы сами его выбрали. А кто ж? Не, не мы разве? Ну, не мы, но я нет. Вы нет, а это, не это, мы, это не. Так что вы перестали быть гражданином России, вам наплевать на родину. Я. Если президентом стал не тот, кого вы ждали, то вы перестали быть гражданином России и на вас Он не, не распростран... Добровольно, правильно? Не бывает добровольной мобилизации. Вы разве не знаете об этом? Если бы у нас не было добровольной мобилизации, у нас бы... У нас добровольное подписание контрактов, а мобилизация добровольная не бывает в принципе. Слово «мобилизация добровольности» в своем определении не подразумевает. А я вам, кстати говоря, предлагаю не мобилизацию, а контракт. Я уже прошел его, но... да не еще я... раз пройдете я не пойму что вот индульгенцию себе выписали что ли прошли и все ну, хватит. ну как это хватит ну, это родина решает хватит или нет если вам наплевать на свою родину ну что же ищите другую а почему мне наплевать на свою родину а я не знаю почему почему вы а считаете это... что я вот по мобилизации на или как? конечно а как иначе а какой вы родине должны всю жизнь вот завтра в Красноярск придут китайцы вы тоже будете говорить что я не должен ничего Почему? Наши друзья. Угу. Такие друзья, да. в смысле, такие друзья, что и врагов не да, надо. Так такие друзья, что и врагов не надо. Вот у нас сейчас, понимаешь, э, не дай бог что-нибудь сорвется. А вы будете сидеть дома на печи, как вот этот Илья Муромец, ждать непонятно чего. Да чего ждать-то? Вот Конечно, не слышите. ПВО ж работает, мальчики. Да как-то... Когда... Ладно. Конечно, не слышите. Ну вот вы, а вы почему тогда в кресле-то сидите, а вообще где-то в чат рулетки созываете, это что, пиар-компания ваша? Ну по сути да, в Соответствие... ну в общем да, Соответственно, соответствии, ну, я заместитель Белгородского городского военкома и начальник юридического отдела и начальник управления по связям с общественностью. Вот. А Это ваша задача сидеть в чат и всех, Это вовне рабочее время. А в принципе, социальные сети подразумевают вручение контракта и через них. Чат-рулетка одна из таких социальных сетей. Это раз. А второе. Ну вот я же понимаю, вот как... Вы сейчас сидите да, в чат рулетки, да. да? Вы же знаете, что чат рулетка, вот сейчас, в которой вы сидите, да. это же не русская чат рулетка. Ну, со создал-то создал ее, создал ее, создал то ее россиянин, интернет создали не русские, ну так что ж теперь то делать. чего создал россиянин? Да потому что мальчик, российский она школьник. Какой российский школьник? Российский школьник, я не помню его фамилию, вы, Но он уехал, потом, помните? он уехал потом в США, насколько мне известно. Реально немного Не-не-не-не. Что вы, что вы, это, Нет. это, это э, изобретение. создал, приехал в США, стал У -у. я на агентом, поддерживает дальше. Не важно, ну, Ин, интернет, интернет-сынок, интернет, интернет-сынок интернет, интернет, интернет вообще не мы создали. Интернет вообще создали в э, Соединенных Штатах. Так что ж теперь им не пользоваться. Всегда можно пользоваться тем, что создал враг для усиления и укрепления собственной страны. Ладно, ну, мне... Так, мне с тобой, мне с тобой все интересно, конечно. Но время я на тебя зря трачу. Ага, убежал, да? Зря трачу. Так, Харьков, будьте обережны, за вікнами ППО працюли достаточно потужно и сильно. Ну, принаймні, тут у меня на районе чудно, чудно сильно. Да, що там подивимось, подивимось.